У нас все хорошо. Устроилась, все замечательно. Хочу обратиться ко всем желающим, кто собирается делать ремонт. Дорогие друзья, это очень хорошие ребята, надежные. Сделали мне из такого сарая конфетку за короткий срок, за небольшие денежные вознаграждения. Прошу, обращайтесь, всегда помогут, подскажут. Всем всего хорошего. Спасибо вам за ваш отзыв, за ваши пожелания и рекомендации. Так, мир вашему дому. Спасибо. Пошли к другому. Спасибо Всего доброго. вам. Всех Спасибо. благ.